Если вам нужно, допустим, перевести инкогнито, допустим, откуда-то какую-то сумму, откуда-то куда-то, пожалуйста, без проблем. Если вам нужно пополнить чей-то кошелек через кошелек, который не должен нигде высвечиваться, пожалуйста. Если вам нужно произвести обмен валюты у тебя же в кошельке, пожалуйста, это все здесь есть. Обмен, перевод, пополнить. Ну и самое интересное, ты можешь делать здесь сделки. Сделки можно делать на бирже, а можно и здесь. То есть здесь есть возможность иметь очень много своих кошельков. Литкоин, евро, eCurrency, USDT и так далее. Любая валюта здесь может находиться. Ее можно купить, через время продать, так как делают все на Binance. Здесь можно управлять своими средствами, никуда не выходя, имея всего лишь вот эту штукенцию. Это называется кошелек Money Storage. Не обязательно быть в сообществе Cashflow, чтобы иметь эту штуку. Напишите мне «Хочу децентрализованный кошелек», поставь лайк, подпишись, и он у тебя будет. Я просто дам на него некоторую информацию, ты его поимеешь и можешь управлять своими финансовыми потоками децентрализованно. То есть не перед кем, не отчитываясь. Кроме того, здесь можно положить на депозит деньги на определенное количество времени под определенный процент. Что такое депозит? Депозит, ребята, если у вас средства, вы их сюда перевели, здесь обменяли в любую валюту, которая вам нравится, которую вы знаете, что она поднимется в цене, либо просто тот же биткоин, который пу-пу-пу-пу-пу. Вы понимаете, что сейчас с ним происходит. Он растет, это очень хорошо. Кстати, eCurrency – валюта, которая доступает на пятки биткоину. Ребята, в сентябре я покупал 100 eCurrency за 10 евро. Сейчас я покупаю 100 eCurrency за 70 евро. Чувствуете, да? А год назад 1000 eCurrency стоило 7 евро.